Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary... Всем привет, с вами Вайс Бэйзи. Вайс Бэйзи как-то там этот. Короче, сегодня у нас новая рубрика обзор автомобилей в карпаркинге. Короче, вы сейчас слышите, что стучит? Правильно, это же Subaru. Вот даже тут тук-тук-тук-тук вот стучит. Вот, послушайте. Стучит. Стучит хайпово. Вот так вот она дрифтит. Короче. Стучит как надо, как положено. Сейчас поедем на стартовую линию, чтобы замерить скорость. Я пока что не буду быстро ехать, чтобы этот не спойлерить. Я даже сам не знаю, какая скорость у стучащего цилиндра. Злобный стук 4-го цилиндра. Во. Как 4-й цилиндр-то стучит. Ай-яй-яй. Ну ничего, все равно стучит, значит Subaru. Если нет, то уже не Subaru. Все, тормози. Все, начинаем отсюда. Просто наслаждаемся звук стука мотора. Звук стука мотора. Звук стука мотора. Точнее, стук 4-го цилиндра. Злобный. Уже 100, 60, 70, 80, 90, 200. Едем. Опа, 300 уже. Если бы не этот стук, то Subaru бы столько не ехал бы. Это же все 4-й цилиндр. Но сейчас... Как ГТР улетел. Ну все. Скорость проверили. 300 с фигом километров в час. Так, разворачиваемся. И едем, чинимся и будем краш-тест устраивать. Повреждения смотреть. Вот. Тут есть такой автосервис, который называется у Ашота. Он за секунду починит любую машину. Так, главное, он не починил стук. Стучит, значит нормально. Стоп. Подождите-ка. Хочу фото на память сделать. Тут вот так вот. И опа. Все, фото на память есть. О, тут даже этот праворульный. Стучит хайпово. Это когда купил Subaru и на следующий день. Вообще. Так, куда можно впечататься? Сейчас. Я понял, куда можно. Ну, во-первых, вот, он врезался, но это там ничего страшного. Сейчас вот можно вот отсюда старт начинать. И поехали. Врум. Как стучит мотор. Вау, давай.
Короче, врезаемся, что попадается. Опа. О. Блин. Чтобы не задело этот 4-й цилиндр, чтобы не починилось оно. Вот так вот, опа. Можно вот так вот, опа, как бочиной. Во. Блин. Уже деформация в сторону 4-го цилиндра. Но оно до сих пор стучит. Значит, не так уж и плохо. Вот стучит. Это что, разработчики специально так делали? Следующий в обзоре этот будет тачка типа Toyota Mark, типа дрифт. Japanese дрифт. Японский там. Давай. Выехать не можешь. Вот сейчас деформация будет. Топ. Давай, Бубару. Давай в ГТР. Увернулся. Но сейчас теперь точно не увернешься. Опа. Нужно и заднюю часть тоже деформировать. Короче, просто катаемся. Короче, сейчас починю тачку и будем уже итог проводить. Ой, как быстро она жрет бензина. Блин. Я ее купил и покрасился, сделал. Я первый раз выехал на ней когда начал записывать видео. Опа. Опа. Все, топливо. Но ничего, Бубару. Может, в следующей серии не круху или японскую тачку. Это же обзор или краш-тест? Рубрика, я забыл. Обзор. Чё ты долго заполняешься? Во. Завтра, может быть, будет стрим. Но если я сегодня выложу видео, то значит завтра должен быть стрим. Я выложу завтра, в 12 ночи. Пока я там его смонтирую, пока в качестве 1080 сохранится. Тупо стук. Вся мощь Subaru — это злобный стук 4-го цилиндра. Так, сейчас. То вот до сих пор стучит. Нос зачесался. Короче, что я могу сказать? Я не рекомендую покупать эту тачку. Почему? Потому что вот тут на капоте написано. Тут написано. Вот сейчас картинку приложу, которую прикладывал. Вы поняли, короче, это Subaru, это 4-й цилиндр. Все, с вами был Вайсбейзи. Злобный стук 4-го цилиндра. И пока.